Историкам вы доверяете? Чьи историки? Ваши? Нет, российские. Эй, кто такой? Кобрин Владимир Борисович. Советский историк, специалист по истории России 15-16 веков. Доктор исторических наук и профессор. Вот у него как раз работа по Ивану Грозному чисто есть. 1969 года, где он, собственно, описывает, значит, на, опираясь на отечественные источники, что же случилось, когда был Новгородский погром. Повесть о походе Ивана IV на Новгород в 1570 году. Значит, он посылается на летописца местного и пов... Великий Государь приводити з Великого Новограда володицьких боляр і з многих служивих людей і дітей, повіле Государь перевозити їх на великий Волховський мост і возводити їх на висоту. І з великих висот повіле государ метати їх в воду в реку Волхов. Ну, то есть, это летопись сама местная описує такі жахи, що з модіянсами кидали жінок, э, воду. І вот это Коберен приходить к выводу Оп. на основі вот таких летописей, що в самому тільки Новгороді э, погибло від 10 до 15 тисяч людей.